Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare Hare
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. 어떠. Rama Rama, Hare Hare. Так, часовой. Так. Ну что? Пой. Пойте. Пойте. Сейчас не пойте. Сейчас не пойте. Сейчас слушайте внимательно. Рама Рама, Харе Харе. А вот здесь. Ой. Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна. Оп, оп. Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Hare. На плакате состоит из 3 слов Харе Кришна и Рама. Имя Кришна означает всепривлекающая личность Бога. Кришна
Это одно из имен Бога. Оно считается главным именем. У Бога есть бесчисленное количество имен. Так же, как Рама. Рама означает всерадующий, дарующий радость. И Харе — энергия наслаждения, энергия счастья. Мы все хотим быть счастливыми, потому что это наша естественная природа. Мы хотим жить вечно и быть счастливыми. Каждый хочет. Но в материальном мире это невозможно. Есть материальный духовный мир. И Господь Кришна, Он говорит, что каждый из нас родом с духовного мира. Он вечная душа, но сейчас воплощен в материальном теле. Материальное тело временно, а душа вечна. И поэтому никого не устраивает это положение. Никто не хочет умирать, никто не хочет болеть. Но если вы посмотрите, никто не хочет страдать, а страдания приходят. Это высшая воля Кришны. Потому что мы забыли его и, попав в материальный мир, да, мы испытываем различные страдания, которые присущи этому материальному телу. Но повторяя мантру Харе Кришна, человек может легко возродить свое сознание Кришны и вернуться обратно к Богу. Обратно к Богу в вечный дом. На санскрите обитель Кришны называется Галока Вриндавана. Повторяя мантру Харе Кришна, можно отправиться на Галоку Вриндавана. Большое спасибо. Харе Кришна. Кришна, Кришна, Харе Харе. Харе Рамо, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна. Кришна, Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна. Кришна, Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Кришна, Харе Рама, Харе. Очень мало кто об этом знал. И в Бхагавад-гите Кришна рассказал, что каждый является вечным. Никогда не было такого времени, чтобы не существовал я или ты, или все эти цари, говорит он другу. Каждый никогда не будет так, когда кто-либо прекратит свое существование. Поэтому Господь Кришна советует возвращаться к Нему в вечную обитель. Он говорит, моя обитель не нуждается в свете солнца и луны. Здесь темный мир, нужно не солнце или светильник. Но Господь Кришна, там Свара, планета самосветящая. И там тело, подобно Кришне, не стареет и не умирает. Этот закон родился, умер, не приложен. Господь Кришна говорит, кто родился, тот умрет, обязательно. А кто умер, он обязательно родится снова. Это закон. Закон перевоплощения. Но тот, кто возвращается к Кришне, он уже не возвращается в мир рождения и смерти. Он вечно живет в обществе Кришны. В обществе Кришны можно почитать об этом в книге Шримад Бхагаватам. Какая жизнь Кришны. Это очень блаженная жизнь без всего. Никто не хочет поверить, не лет поверить. Никому не нужно, мы приходим. Старость никому не нужна, не приходит. Тело подводит. И поэтому лучший способ решить проблемы, все проблемы, повторять мантру Харе Кришна. Это единственный лекарство, который принес Господь Чайтанья, воплощение Кришны 500 лет назад на землю, и духовный учитель Шрила Прабхупада распространил эту тему. Пожалуйста, спасибо за внимание, Харе Кришна. Очень мало. Hare
Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Jai Gopal. Jai Govinda, Jai Gopal. Jai Govinda.